Плавание существует э, в Паралимпийском 14 классов. 10 классов у нас э, распространены спортсменов с заболеванием опорно-двигательного аппарата. Эти классы распределены таким образом, чтобы вне зависимости от заболевания спортсмена, поражения, которые они имеют, э, они могли иметь равные возможности в одном классе. Сама команду три нозологии. Это спортсменов с нарушением зрения, продвинутого аппарата и интеллекта. На Паралимпийских играх в Лондоне команда по плаванию была самым многочисленным в составе сборной команды Украины. Истории людей, которые добываются вагонных результатов в паралимпийском спорте, дивовыжат. Когда трапляется выход и жизнь, кажется, завершается, доля дает другую шанс. Дима – это уникальный спортсмен. Потому что это человек, который получил травму э, во время исполнения служебного долга. То есть он пожарный. В 2001 году мы с ним встретились и начали, конечно, свой процесс реабилитации. Ну а спортсменов наших, э, которые из непосредственной реабилитации выросли в спорт, начали заниматься спортом и становятся чемпионами соревнований, Чемпионат Европы, мира и паралимпийских игр. Перед Пекином в 2008 году я в мае на сборах получил травму плеча. Диман порвал сухожилие, и мы, конечно, были очень все расстроены этим, очень переживали, потому что с момента получения травмы до Паралимпийских игр еще оставалось 4 месяца. Наше руководство, значит, они нас как-то поддержали и сказали, ребята, надо ехать и надо работать. А вот это Диму как-то вдохновило, и, конечно, показанный результат поразил всех. Внутренний, как бы, я думал, что ничего не получится, как бы, но все равно в душе мне оставалась какая-то борьба внутренняя, вместе с травмой. Вот. А на соревнованиях я, как бы, Забылся и проплыл, на что я способен был. Я завоевал серебро и золото. Все те трудности, которые вот нас преследуют, преследуют, заставляют нас проявить вот эту спортивную злость. И у Димы это есть, это характер его. Вот. То есть я знаю, что он настроится, я знаю, что он выйдет на старт, и я знаю, что он проплывет достойно. То есть будет представлять нашу страну на Паралимпийских играх в Лондоне. До Лондону готується і Дар'я Копаєва, яка має враження центральної нервової системи від народження. Але свого часу батьки дівчини не склали рук і прищепили їй любов до занять плавання. Я ніби не на так і не Даша Копаєва прийшла до мене плавати в 10 років. В ней я увидела очень трудолюбивую девочку, которая каждую минуту, каждый день борется со своим поражением. Это первый спортсмен, вышедший со всеукраинской спартакиады с таким тяжелым поражением. Даша начинала плавать, еле-еле двигая ногами. Со временем она начала разрабатывать руки и сейчас она плавает с ее ухудшенной координацией она добивается больших успехов в 15 лет она установила рекорд мира и рекорд европы стал э, взяла золото в девятом году в десятом году на чемпионате мира она взяла 4 серебра и одну бронзу я

В прошлом году на чемпионате Европы в Берлине наша команда пловцов выиграла 105 медалей. Мы в общекомандном зачете были первыми. И на Паралимпийских играх в Лондоне я надеюсь, что вся страна увидит, что наши спортсмены все же лучшие в мире.